Ростик хочет закуску вот такую. Воняет ебануто просто. Сейчас вы можете наблюдать, как гориллы в дикой природе добывают себе пищу. Лех, слушай, ты в райдере то, что написал, тебе огурчик в попу взять. Вот мы сейчас выбираем, посмотри примерно какого размера. Тут как бы много их. Вот этот можешь. Чего? Ну, вот этот нормальный же ему будет по размеру. Да, габариты надо. Лех, сейчас как просят, что прочитай, скажи, нормально, нет? Ну да.